Добрый день, дорогие друзья! Песня «100 годов» год напомнил нам о нашем традиционном празднике венчания юбиляров. Добрый день! Мы рады приветствовать вас. Знаешь, Лена, вчера случилось досадное происшествие, которое поставило под угрозу наш сегодняшний праздник. Мы попросили наших юбиляров принести свои фотографии, ответить на вопросы анкеты. Они все сделали. Мы с ассистентками все занесли в компьютер, подготовили презентацию, и случился сбой. Ну вот не доверяю после этого технике. Теперь фото отдельно, фамилия отдельно, анкета отдельно. Я даже не знаю, что делать. Ну, я думаю, ты знаешь что, не переживай. Нам поможет обязательно зал. Согласны? Да? Мы на экране сейчас будем показывать фотографии, а ваша задача помочь нам распознать, чье же это фото. Итак, готовы? Отлично, поехали. Да, вот еще одна. Вам подсказка. А вы бы сказали вообще список юбиляров? А нет, они все здесь присутствуют. Миссия невыполнима. Ой, посмотрим, кто ты не Может быть, у кого-то есть какие-то предположения? Тамара! Это нечестно! А может быть, у кого-то другое есть мнение? Хорошо, какая Тамара учится? Лариса учится. Вот, может уже фамилия появится. Ну конечно, хористки знают, потому что Теперь мы узнали. Теперь знают, что Тамара еще одна. Потому что у нас такой уважаемый член хора, который с самого начала, наверное, в хоре, который, когда хор образовался, что Тамара говорит о себе. Я буду говорить от первого лица, но это Тамара. И я стесняюсь, когда мне делают комплименты. Пою в душе, плачу во время мелодрам, останавливаюсь, чтобы понюхать красивые цветы. Люблю спать днем, иногда храплю, боюсь темноты, поэтому рано ложусь спать, не боюсь спросить знакомого, незнакомого человека и закрываю глаза в страшных фильмах. Так, гадаем дальше. Похлопаем наши лица. Вот, смотрите еще раз Этапы большого пути. на нашу Тамару. Да. И в зале тоже на нее можно посмотреть. Да? Тамара, следующая прекрасная. Хористки не подсказывают. Следующая прекрасная женщина. Итак, пожалуйста, есть ли у вас предположение? Пока нет. Давайте следующий кадр. Да, у кого-нибудь появилось еще что-нибудь? Какие-то... Так. Ну, не стесняйся. Давайте, может быть, еще какие-то предположения? Нет. Ну, тогда поехали. Вы в своем решении уверены? Да. Так. Да, действительно. Действительно. Это наша Татьяна Коленкова. Вот. Видите? Как приятно листать старые фотоальбомы, правда? Вот. Наша Татьяна пишет о себе. Стесняюсь, когда мне делают комплимент. Боюсь высказать свое мнение, пою в душе, сильно перчу свой суп, плачу во время мелодрам, останавливаясь, чтобы понюхать красивые цветы. Люблю читать романы о любви, не боюсь спросить незнакомого человека, сама пришиваю себе пуговицы, часто строю себе список того, что нужно сделать. Следующий будет человек-загадка. Не знаю. Ой, сейчас. Вот. Да. О, морячка.
своими полами. Так. Но есть версии? Пока нет. Будет сюрприз. Вот она, наша Аллочка, она в этом семестре не посещает УЗВ в этом году, но зато она член нашего хора, и мы не могли к своему человеку не породиться. Вот, Аллочка, она придет в Ленинград. Вот, это юбилейный год, смотрите, она вся у нас в цветах. И даже, Алла, как напомни, как это называется, Парео, которая сделала пошив под руководством на выпускной вечер, под руководством Тамары Герасименко. Да. Ну, Алла тоже поет в душе, любит танцевать, когда никто не видит, так что чертинка в ней есть. Останавливается, чтобы понюхать красивые цветы, а у меня на даче их масса. Боится сдавать кровь из пальца. Храпит иногда. Подсматривает за другими во время молитвы. Шпион. Не боится спросить незнакомого человека, закрывает глаза в страшных фильмах и часто строит список того, что нужно сделать. Уф, теперь мы сделаем небольшой перерыв и пригласим на сцену с подаренью Аллу Петрушкевич. Нашу прекрасную поэту, я Часова студентку, и попросим прочитать вірш для наших юбиляров. Видите, я подумала, что прочитать. И вирішила поділитися тим, до чого прийшла недавно. На мені вельми уздійничає слово. А кожне слово – це аркан помог сміх. Що чоловік повинен зробити у житті? Навчитися бути щасливим. По-моєму, це сьогодні вельми актуально. Може, як ніколи в нашому житті. Тому що стільки вокруг жахів, трагедій, хвороб. Ось во всім гэтым навчитися бути щасливим. И научиться оберегать свое счастье. Так, як лиричная героиня этого вірша. Такая счастливая, что аж страшно. Как мне сурочили, не уракли. Душу давно не тримаю настіж. Почутці схов надійний знайшли. То за усмішкой легкой, як ветер, то за приязним поглядом в очі, как мне угледів ніхто, не прикметів, як з кожним годом мне все тяжей пригожа вздиматься по щоновським грудям. Якая щасливая, думають люди. А мы продолжаем наше путешествие. Итак, следующая симпатичная женщина, замечательная. Итак, пожалуйста. Подсказка Лена. Лена. Давайте посмотрим дальше. Да, может быть. Точно Лена? Да, точно Лена. Если что, саратная раздымочка. Обратите внимание, Сразу видно, все наши добрый юбиляры. человек. Да. Да. Вот Леночка. Леночка Кучеренко. Что же наша Елена говорит о себе? Стесняюсь, когда они делают комплименты. У нас очень скромные женщины. Боюсь сдавать кровь из пальца. Люблю читать романы о любви. Немножечко храплю. Ненавижу летать на самолете. Смотрю сериалы. Разговариваю с животными. Я тоже. Не боюсь спросить незнакомого человека. Сама пришиваю себе пуговицы и очень забочусь о своей коже. Красавица. Посмотрите, пожалуйста, еще на слайде. И... Ой, боже. Так, ну посмотрим дальше. Оля. Какая Оля?
и путешествует. Вот вам. И спортсменка. Ой. Просто красавица. Ну и, конечно, в цветах. Обратите внимание, что вот наша Олечка. Пою в душе, плачу во время мелодрам, останавливаюсь, чтобы понюхать цветы, боюсь давать кровь из пальца, люблю плохую погоду. Храплю. Смотрю сериалы, разговариваю с животными, я тоже. Закрываю глаза в страшных фильмах, не боюсь спросить незнакомого человека. Ура! Мы справились с вашей... Более того, мы не просто справились, мы смогли составить психологический портрет юбиляра 2021. Как это? Ну как? Ну вот, смотри, во-первых, все наши юбиляры уверенные в себе люди. Они не боятся подойти к незнакомому человеку, спросить у него то, что, в общем-то, им надо. Но то, что некоторые боятся сдать кровь из пальца и закрывают во время страшного фильма глаза, я думаю, что это... Во-вторых, им всем присуще чувство красоты. Они все остановятся понюхать красивые цветы. И не боятся, и не пройдут мимо. Вот. И не пройдут мимо красоты, да, вот это очень важно. Ну, а в-третьих, конечно же, они позитивные, чувствительные, скромные. Все нажимаем все. Потому что только такие люди поют в душе, читают любовные романы, смотрят сериалы, плачут во время мелодрам и стесняются, когда им делают комплименты. В-четвертых, они весьма организованные, составляют список того, что нужно сделать, и сами пришивают свои пуговицы. Некоторые немножечко храпят, но это не будем брать в счет. И, наконец, самое главное, они все красавицы, умницы и замечательницы. Наших красавиц, наших скромных, наших юбиляров. Итак, пожалуйста, сюда. Тамара, прежде чем подарок получается, еще испытание есть небольшое. Так, не просто так. не даем. Нет, так. Дорогие юбиляры, вы узнали о вас сегодня то, что вы сами захотели рассказать. Для полноты картины мы предлагаем вам пройти блиц-опрос. Тайное становится явным. Мы зададим вам несколько вопросов, но здесь ответ будет подсказан карточкой, которую вам предстоит вытянуть. Понятно? Итак, пожалуйста. Тянем по карточке, вот по карточке одного цвета. Вы должны взять карточки разных цветов. Розовенькие. Это все не просто так. А вот теперь берем желтенькую такую, желтенькую такую. Да, Вытягиваем синенькие, зелененькие. У вас должно получиться 5 разноцветных карточек. Да, сейчас мы все скажем. Все, не Итак, переживайте. пожалуйста, каждые 5 карточек. Разного цвета. Всех? Всех? Да. Итак, приготовьте, пожалуйста, розовые карточки. Розовые. Приготовили? Вы посчитали, у вас 5? Розовые карточки содержат ответ на вопрос. Какой я человек? И по порядочку. Елена. Мяч.
Ревнивый. Прямой. Авантюрный. Вспыльчивый и по делу лез. Видите? Сами о себе так никогда не скажут. Приготовьте, пожалуйста, светло-желтые карточки. Итак, внимание, вопрос номер 2. Кем я был в прошлой жизни? Оксана, начинаем себе. Я могу. Шарманщиком. Нельзя на хор. Судьей. О, я же есть. Так, тише. Провинциальной актрисой. Рыцарем без страха и упрека. Видите, да. Теперь темно-желтый, или как я раньше. Раньше, чуть раньше. Так, вопрос номер 3. Что я люблю больше всего в себе? Лена. Приятный тембр голоса. Почему и в хоре? Открытость. Открытость. Стройный стан. Что есть. Так. Невероятную щедрость. Это без сомнения. Аллочка. Умение рассказывать анекдоты. Вовочка подходит к отцу и спрашивает: папа, откуда дети берутся? Вот некоторых аисты приносят, некоторых капусты находят, некоторых в роддоме рожают. Подходит, Вовочка пишет: сегодня разговаривал с отцом на сексуальную тему. Дуб, дуб. Итак, ответ на следующий вопрос. На голубой карточке. Голубые, подготовили? Да. Готовы? Девиз моей жизни. Алла. С глаз долой и сердце. Без труда не вытянешь пилу. Ну, это учитесь. Все или ничего? Что не делается, все к лучшему. Не все коту масленица, будет и Великий пост. И, наконец, зеленая карточка осталась. Подготовили зеленые карточки. Там не только вопрос, но и предсказания. Где я буду отдыхать в ближайшее время? В интернете. Елена, Как Бог на душу пошлет. там, где есть вино. Я в ресторане. Алла. А я позавидую гимназистском пляже. Дорогие друзья, вы так замечательно ответили на все вопросы, и поэтому мы хотим вам, чтобы вручить вот такие вот еще карточки, и это карточки девиз. На этот год? На этот год, конечно. На Итак, юбилей. на юбилей. Тяните сейчас. Итак, сейчас каждый из вас может тянуть. Пожалуйста, каждый из вас. И огласить. Вы можете огласить, а можете... Можете огласить, а можете и скрыть. Бывает. Да, может быть, не особо. Ты Хочется красив разглашать. настолько, ты красив настолько, насколько делаешь красивый мир вокруг себя. Браво. Аналогично. Ну, это две подружки уже есть. Ну там на другой стороне еще. Да. На этой стороне ты красив А на другой стороне насколько красота? делаешь красивым мир как вокруг себя, на другой красота — это богатство внутреннего мира и способность им делиться. Так, Оля. Зажги свой внутренний свет и действуй. И у нас вот сразу образовались подружки по интересам. Так. Тамара. А Тамара то же самое. Или то же самое? То же самое. Короче, зажигается. Дорогие юбиляры, говорить хорошие слова и делать и желать удачи, ну, наверное, нам нужно каждый день, правда, можно. А вот юбилейный год, он особый. Все пожелания, которые желаются человеку юбиляру, они обладают волшебной силой. Дело в том, что они обязательно сбываются. И поэтому мы хотим пожелать вам следующее. Это обязательно быть счастливыми, успешными, но и, конечно же, любимыми. Будьте уверены в своих силах, и они вас не покинут.
Начинайте день с улыбки, и он обязательно пройдет на позитивной волне. А сейчас время подарка. Тамара Герасименко, как всегда, раскроет свою волшебную шкатулку. Да, и подарит вам сувениры, которые изготовили на курсе натхнения майстрихи. И особенно Наталья Искелевич подарила свои сувениры и Рима Ализарович. Да, а еще Таня Таранка вручит фирменные календари, чтобы не забывали УЗВ и чтобы пришли на следующий год. Да. А сейчас попросим Аню, чтобы она сделала групповое фото нашего друзья. Да, групповое фото. Да. Нет, Аня, групповое фото. Сейчас подождите, пожалуйста. Чтобы увековечить эти. Не знаю, вылетит птичка или не вылетит. Не вылетит. Ну, не вылетит. Но все равно улыбаемся. Можете подарки свои показать? Да. Было видно. Спасибо. А я предлагаю еще раз поздравить наших ребят и сейчас сказать поздравляю. Итак, раз, два, три. Поздравляем! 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 Спасибо! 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 Еще раз добрый день, дорогие друзья. Мы очень рады присоединиться ко всем поздравлениям, прозвучавшим в этом зале, и хотим подарить нашим юбилярам и всем вам небольшой концерт. Ну, открывает наш концерт попурри из любимых песен. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся ось медведи,
вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится земля. Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет. Хмуриться не надо, ладно, хмуриться не надо, ладно, для меня твой свет награда, ладно. Даже если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, ладно. Как теперь не веселиться, не грустить от разных бед, в нашем доме поселился замечательный сосед. Мы с соседями не знали и не верили себе, что у нас сосед играет на кларнете и трубе. Пап-пап, папара-пап-пап, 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 ла-ла-ла-ла-ла-пап, папара-пап-пап, папара-пап-пап, папара-пап-пап. Пробил летом, солнце льется прямо с крыш. Под огни солнечного света у киоска ты стоишь. Мы все давно жгли журналы, на них давно смотришь ты. Ты в журналах увидала королеву красоты. С тобою связан навеки я, ты жизнь и счастье, любовь моя. У моря, у синего моря, со мною ты рядом со мною, и солнце светит и для нас с тобой целый день поет прибой. Прозрачное небо над нами, и чайки кричат над волнами, кричат, что рядом будем мы всегда, словно небо и вода. Песни заучили наизусть, я все больше привыкаю, и поверьте мне, друзья, никогда не засыпаю, если не услышу я. Я все больше привыкаю, и поверьте мне, друзья, никогда не засыпаю, если не услышу я. Никогда не засыпаю, если не услышу я. Никогда не засыпаю, если не услышу я. Следующий номер – это романс. Но сначала послушайте, пожалуйста, очень красивое стихотворение нашей студентки Светланы Елисеевой, которое называется «Я увидела счастье». Я увидела счастье на женском лице, вся в кудряшках, под руку с мужчиной. И, конечно, здесь дело совсем не в конце. Ощущание идет с половиной. Он же сдержан и прост, ничего на лице, скрыто счастлив, ведь рядом причина. И, конечно, здесь дело совсем не в конце. Понимаю, идет с половиной. Счастье женское, счастье мужское.
Счастье общее, если с тобой половинка твоя, просто все и легко, потому что я рядом с тобой. Автор этого стихотворения у нас в зале. А сейчас для вас звучит романс из кинофильма «Дни Турбиных». Слова Михаила Матусовского, музыка Вениамина Костера. Присутствуем при знаменательном событии. Впервые в этом зале исполняется песня, и авторы ее присутствуют в нашем зале. Композитор Валерий Крючков исполняется впервые. Что ложатся весной на поля.
земля. Я хочу сказать несколько слов. Я немножко не понимал, когда говорили о том, что творческие люди что-то делают и оставляют на потом, как бы это стол творят. Но у меня не получается такое, и как и у Светланы. У нас уже есть один сборник, осталось только его опубликовать, сделать и будем петь. Вот. Вы молодцы. Несмотря на то, что где бы я ни был, мне кажется, что вы самолетом моментально мы приехали к вам. Потому что уже у нас какие-то пути, какие-то гены нас, мужчин, связывают с прекрасным университетом. Вот. И мы готовы петь и петь, но сейчас уже у меня вопрос стал такой, что можно и сделать и смешанный хор. Вот, поэтому перспектива есть очень хорошая. Спасибо огромнейшее вам. Вы молодцы. Просто здорово, что есть такой коллектив, и надо вам выступать. Вам надо еще песен, я хочу вам в этом помочь. Вот вышел последний сборник мой, называется «Августовский канал. Прихожан вековые». На стихи Ямкина Суты, поэта-песенника. К сожалению, он ушел из нашей жизни, но мы с ним написали самую главную песню, я считаю, его жизни, моей. «Няхай имя Твое, святится Беларусь». Эта песня впервые прозвучала в 2008 году в Минске, во Дворце Республики, где это был первый такой отчетный концерт всех областей в Минске, для минского зрителя. И вот большой очень хор был, большой оркестр, балет. И мы вот пели это «Нехай имя Твое светится, Беларусь» песня. Ну а для вас я хочу подарить, но сначала хочу поблагодарить Светлану за ее потрясающие стихи, за то, что ее стихи вдохновляют не только меня, но и многих тех, кто связан с ее творчеством. Поэтому хочу вот подарить вам сборник. И еще, несмотря, в 7 утра был звонок от Светы. Поэтому я уже здесь, пришел со своим коллегой, вот, с Ян Янычем. Поэтому, уважаемые участники хорового коллектива университета, большое спасибо за исполнение моего произведения. А чтобы пополнить ваш репертуар, предлагаю вам последний сборник песен на стихи Ямкина Суты. Потрясающему, очень эмоциональному. Вы же все засняли, корреспонденты.
подтверждение жизнеутверждающему, светлому, душевному, самому лучшему и молодому хоровому коллективу университета. Желаю вам ангельского звучания, которое уже сегодня было, крепкого здоровья, оптимизма, успеха всегда и во всем, счастья, вдохновения, мира и исполнения всех ваших желаний и надежд. С уважением, я. За ваше творчество, чтобы вы нас не забывали, маленький такой сувенир с нашим логотипом, чтобы в этом году вас не было на нашем открытии. Мы это почувствовали сразу. Так что желаем, чтобы мы почаще встречались. Ну и еще вот сидели мы с Яном Емельяновичем, обсуждали, беседовали. Еще одна просьба к вам, если она выполнима, мы хотим тоже поехать с вами. Мы возьмем закуску, вандровку 28 числа. И в своем месте. Вопрос, сколько вас? Двое. Не вопрос. Спасибо еще раз огромное, спасибо за песню. А можно еще раз, потому что песня очень яркая. Быть с тобой, земля, это счастье. Спасибо. Едины с тобою, земля, наши руки твои тополя, бабы самшиты березы, наши слезы хрустальные росы, что ложатся весной на поля. Мы едины с тобою, земля, мы с тобою едины, близки, наши чувства твои родники, наши мысли твои облака, не иссякнет стремлений река, глаз зеленых моря глубоки, мы с тобою едины, близки. Не собой ты живешь, человек, ты в ответе за воздух, за снег, первой травки пушок на земле, у младенца такой на челе, и над всеми тот солнечный свет, что вопросом и он же ответ. Мы едины с тобою, земля, мы едины с тобою, земля.
Мы вас поздравляем с Яном, с праздником. День рождения – это большое событие. Это украшение земли, это рождение правнуков, внуков, детей и так далее. Счастья всем вам, именинникам и будущим. Счастья, здоровья, удачи. Я думал, это все. Планета Земля, родная земля, родная сторона, малая родина, трудный путь. А в своей малой родине Вёсы Щонова написала вірш Алла Пушкінівна. Запрошаємо, коли ласка, з подарком Аллы. Я поставила перед собой вельми складаную мету. И видите, ее уже ожитерила. Не просто верш написать. Верш — это як эпиграф. Написать книгу про мою Щонова и написать книгу про Антонова. И литерально недавно, 2 дня тому назад, я отримала тираж этой книги. Так что порадуйтесь все с тобой, дорогие мои. Про мою родную вёстку, про мою родиму пам'ячи, а Антонова — это родима моя похудели, родима мамы. И коли у той вёсты живеешь, и коли 10 человек, то во всем этом Антонове живет только одна семья. И тому радость и смуток побач. Бо, на жаль, для многих з нас наша родима, а яна для мене завсёды тільки з великої літери, а доходить у небо. І так ми що? Щонова, счастье мое весновое, тут мой життєвий зачин. Ти, коли милої земчатки притулена, грудом високим надійно оттулена, от неспокойных, студеных ветров, вдаль от шумных шляхов. Щонова, ты позираешь самотно и стомлена в окнами хатов пустых. Где твои дети, что тут узгодованные, по усім свете пораскиданные? Где господыни и господари спять на высокой горы? Шмат я пройшла, де завсюди верталася на твои стежки, что позарастали все. Шмат узгадала, сустрела, знайшла. Сёння со словом любови прийшла, каб не злубилася ты назусім, каб засталося в серці моїм. А сейчас мы исполним песню «Кусочек земли». Слова и музыка Янины Жабко. Кусочек земли, где березки шумят, где ясные зорки у озер глядят, где клёкот гуслины нам песни глушит. Кусочек земли, як тебе не любить, кусочек земли, на якой мы живем, ласкаво земле Беларусью зовем. Рамонковый луг
тоже пяюсь, где деревни гостиные люди живут. У добрых ватшах васильковая синь, у дочек земли ты у лику святынь, у дочек земли, на якой мы живем, ласкаво тебе Беларусью зовем. Куточок земли, на якой мы живем, ласкаво тебе Беларусью зовем. Спасибо, друзья, всем за внимание. Еще раз поздравляем наших дорогих юбиляров и пожелаем им Жадаем здоров'я на усё тело. Щастя усього життя. Прихожості усього світу. тепла усіх сонців. Поспіха всього сусвіту. Грошей усіх галактик. Яркості до усіх млечних шлях. Любові на всі шаси. А у себе і смуток хай поглине чорна дзірка. Голодными зорочками у нашем сузорье. Позвольте мне поздравить наш хор с итоговым концертом, который доставил нам большое удовольствие, думаю, всем, не только юбилярам, нам всем. Я думаю, что мы еще неоднократно их услышим и в этом году, но так как они это приурочили именно к своему итоговому концерту, мы хотим их поздравить с этим, и чтобы не совсем не впадали в детство, подарить замечательные игрушки Наташе Искелевич. Наташенька, встань, пожалуйста. Чтобы они были всегда молоды, здоровы и счастливы. Мой любимый цвет зеленый. Ой, как мало. Ну, а теперь, по сложившейся у нас в университете традиции, приглашаем всех на общее фото. Огульное фото.